Президент Азербайджана Ильхам Алиев в последние недели все чаще демонстрирует противоречивые высказывания, которые вызывают вопросы не только внутри страны, но и в соседних государствах. Сначала он уверенно заявляет, что Азербайджан способен справиться с любыми вызовами самостоятельно, подчеркивает силу своей армии и уверенность в собственных ресурсах. Однако спустя короткое время начинает намекать на каких-то сильных партнеров, которые якобы готовы поддержать Баку. Эта двойственность выглядит как попытка одновременно показать независимость и одновременно заручиться внешней поддержкой, что говорит о скрытой неуверенности. Возникает закономерный вопрос: кого именно Алиев имеет в виду под сильными партнерами? Если смотреть на карту, становится очевидно. Помощь в реальном конфликте возможна лишь от тех государств, с которыми у Азербайджана есть общая граница. И здесь ситуация для Баку выглядит непростой. Россия и Иран – два мощных региональных игрока, которые действительно граничат с Азербайджаном, но находятся между собой в жесткой конфронтации и не совпадают по интересам с Баку. Более того, у каждой из этих стран есть собственные стратегические планы на Южном Кавказе, и они вряд ли будут принесены в жертву ради поддержки азербайджанской политики. В свою очередь, российский эксперт Кирилл Кабанов указывает на то, что воинственная риторика Алиева у мощной армии выглядит скорее карикатурно, чем убедительно. Однако это не означает, что угрозы можно недооценивать. По его мнению, подобные заявления Алиев делает для того, чтобы показать свою преданность внешним союзникам, в первую очередь Турции, которая уже поставила Азербайджану современные вооружения, включая беспилотники и артиллерию. Это вооружение вряд ли предназначено исключительно для армянского направления, а значит, зона риска шире. Кабанов подчеркивает, в политике Алиева все чаще проявляется опасная тенденция. После победы в Карабахе он оказался во власти эйфории и уверенности в безграничности своей силы. Именно такие настроения и приводят к потере чувства реальности. Эксперт отмечает, Россия не Армения, и этот факт нужно ясно показать Алиеву, чтобы он понял, где его место. По сути, речь идет о том, что в условиях, когда победа окрыляет, важна твердая позиция соседей и крупных игроков, иначе иллюзия всемогущества способна подтолкнуть Баку к провокациям. Отметим, что параллельно с военной риторикой Алиев активно поднимает вопрос транспортных коридоров. В ходе переговоров с Гурбангулы Бердымухамедовым он заявил, что новая железнодорожная линия, которая соединит основную часть Азербайджана с Нахичеванью через территорию Армении, станет вкладом в развитие всего региона и увеличит транзитный потенциал. Любопытно, что в самой речи Алиев не использовал термин «Зангезурский коридор», однако государственные СМИ Азербайджана продолжают навязывать именно это название. Здесь мы видим типичную стратегию. Официальные заявления делаются в более мягкой форме, а информационная кампания работает в нужном для Баку ключе. А также нельзя не отметить активность Турции, которая все громче заявляет о своем видении будущего транспортных маршрутов. Министр транспорта Абдулкадир Уралоглу во время закладки железнодорожной линии Карс-Игдыр-Аралык-Дилуджу с восторженным тоном говорил о дверях Зангезурского коридора и новой эпохи мира. Более 10 раз он упомянул этот термин, демонстрируя, что Анкара намеренно акцентирует именно эту формулировку. Однако возникает противоречие. В Вашингтоне недавно было подписано соглашение, согласно которому речь идет о проекте ТРИП, а не о каком-либо коридоре. Таким образом, слова турецкого министра фактически подрывают достигнутые договоренности и вносят напряженность в уже и без того сложную ситуацию. В свою очередь, президент Турции Реджеп Тайип Эрдоган в своем письменном обращении также отметил важность нового проекта. По его словам, железнодорожная линия не только соединит Турцию и Азербайджан, но и станет мостом, связывающим Средиземное и Каспийское море. Это заявление отражает стратегические амбиции Анкары. Турция стремится превратить транспортную инфраструктуру Южного Кавказа в основу для расширения своего влияния. Эрдоган также подчеркнул, что проект принесет пользу для восточных регионов Турции, стимулируя их экономическое развитие и открывая новые торговые и туристические возможности. Армения, однако, заняла жесткую и последовательную позицию.
Министр территориального управления и инфраструктуры Давид Худатян в интервью заявил, что на территории Армении будут реализовываться исключительно те проекты, которые одобрены правительством. Это Север-Юг, Перекресток Мира и ТРИП. Все остальное, включая упоминание Зангезурского коридора, не будет иметь юридической силы и не сможет реализовываться. При этом Худатян подчеркнул, что Армения готова к развитию сотрудничества как с Турцией, так и с Азербайджаном, но исключительно на равноправной основе и в рамках договоренностей, закрепленных в Вашингтоне. Важно отметить, что параллельно Армения рассматривает возможность восстановления железнодорожного сообщения Гюмри-Карс. Этот шаг может существенно повысить региональную связанность, что выгодно не только Еревану, но и Анкаре. Таким образом, Армения демонстрирует готовность к открытости, но при этом твердо отстаивает свои суверенные интересы. Россия же, несмотря на политические противоречия, продолжает активно развивать экономическое сотрудничество с Азербайджаном. По данным вице-премьера Алексея Оверчука, почти 80% взаимных расчетов уже проводятся в рублях. Россия стабильно входит в тройку главных партнеров Азербайджана, а совместные планы включают энергетические проекты, судостроение, развитие транспортной инфраструктуры и туризма на Каспии. Это говорит о том, что экономическая взаимозависимость между Москвой и Баку растет, несмотря на политические риски и напряженность. На фоне этих процессов в России разворачиваются внутренние политические события. Политолог Сергей Марков был внесен в реестр иностранных агентов, что многие восприняли как сигнал. Российские власти все жестче реагируют на любые проявления лояльности к Азербайджану. В элитных кругах ходят разговоры, что следующим шагом может стать ужесточение контроля над азербайджанским бизнесом в России. А в Армении обсуждается тема оборонного бюджета. Министр финансов Ваги Аванесян заявил, что в 2026 году доля военных расходов может быть сокращена. Но здесь возникает серьезная дилемма. Армия все еще находится на этапе модернизации, и сокращение финансирования может привести к демотивации личного состава, оттоку кадров и усилению дисбаланса, особенно на фоне того, что Азербайджан уже довел свой оборонный бюджет до $5 миллиардов. Таким образом, складывается парадоксальная картина. С одной стороны, Алиев говорит о сильных партнерах и демонстрирует уверенность, но в реальности он оказался между крупными игроками – Россией и Ираном, интересы которых не совпадают с его. С другой стороны, Турция активно навязывает тему Зангезурского коридора, хотя формально есть подписанные в Вашингтоне договоренности. Армения демонстрирует готовность к сотрудничеству, но отстаивает свои условия. Россия и Азербайджан углубляют экономические связи, но в политической сфере отношения остаются хрупкими и напряженными. Именно на пересечении этих противоречий рождается новый баланс Южного Кавказа. От того, насколько каждая сторона будет готова к компромиссу, и от того, насколько осторожно Алиев будет обращаться со своей риторикой, зависит, удастся ли избежать нового витка эскалации. Пишите ваше мнение в комментариях и подписывайтесь на наш канал, чтобы не пропускали самые важные новости мира и нашего региона.